Как меня бесит, что твердые акригели плохо выдавливаются из тюбиков, и нужно применять какие-то специальные приспособления, чтобы выдавить хоть каплю акригеля. Давайте проверим, сколько геля находится в тюбике. И что приходится нам делать, мастера? Вот так вот разрезать упаковку. И посмотрите, там просто целая гора материала. И это все материал, за который мы платим деньги. Неужели трудно упаковку сделать удобной, чтобы не разрезать? Почему об этом все молчат? Я понимаю, что наверняка эта упаковка дешевле, чем банка. Но что-то можно придумать для комфорта работы мастеров.